Но прежде чем я дам вам направление, я хотел просто увидеть, как вы радуетесь. О, Иисус! Просто я начал эту историю, и вы должны увидеть, что я говорил, что пророчески, но в Ветхом Завете есть одна история. Это записано в Исходе. Я не буду, чтобы вы открывали, но я вам перескажу эту историю. Исход 19 глава и 20 глава. И Исход 32 глава. Можете записать и там прочитать это все. Но суть всего этого. Народ израильский был выведен с чудесами и знамениями, великими чудесами и знамениями из Египта. И они радовались. То, что видели они, мы еще не видели, друзья. Никто не видел, друзья. То, что они переживали, какую славу они переживали, проявленную славу, чудеса и знамения, которые они переживали, мы еще не видели, друзья. Фрагментально, может быть, где-то, но мы не видели, друзья. И вот смотрите, суть всего этого, очень часто люди акцентируются на чудеса и знамения, на славу, на то, другое, третье, четвертое, на проявленное присутствие даже. Вы понимаете, люди, нас влечет сверхъестественно, но мы даже не понимаем, что было апогеем вообще-то, для чего Бог вывел народ израильский. Не для того, чтобы показать свое могущество, свою силу и что Он великий Бог. Ему не нужно это показывать. Вы понимаете? Он преследовал другие цели. И когда вы внимательно читаете те места Писания, которые я скажу, вам сказал, там написано, Бог призвал Моисея. Он говорил лицом к лицу и сказал, слушай, я вывел народ израильский, привел их сюда, и я хочу на самом деле встретиться с ними лицом к лицу. Вы знаете, что изначальный план Бога не встретиться лицом к лицу с Моисеем. Изначальный план Бога встретиться лицом к лицу со всем народом. Апогей выхода из Египта, это чтобы весь народ встретился лицом к лицу с Богом. Чтобы они узнали, какой Бог на самом деле. Не чудеса и знамения, но Его лицо они увидели, Его славу, ту, которую видел Моисей. Вы понимаете? И там четко написано, он говорит, я хочу встретиться с моим народом. Но у меня есть условия, на которых они должны встретиться. Пусть 3 дня они очистятся, пусть не прикасаются к женщинам, пусть омоют свои одежды. И пусть через 3 дня утром подойдут к подножию горы. Но пусть не восходят на эту гору. Пусть не восходят. Пусть дождутся трубного звука. Если они не дождутся трубного звука и поднимутся, или зверь, или они умрут. Но только когда будет трубный звук, тогда пусть поднимаются, там написано встретение, то есть навстречу с Богом. И он пришел, Моисей, и сказал, ребята, вот апогей всего, вот чудеса и казни, и все, это еще не все. Бог на самом деле хочет, чтобы вы не акцентировали внимание на это. Потому что многие остаются в чудесах и знамениях. Многие остаются в проявлениях. Но Бог желает показать всего самого себя. Аминь. Вы понимаете? Всего самого себя. Вот какой я есть. Чтобы вы больше не сделали себе кумира. У вас есть закон, но вы можете отпасть от этого закона. Вам нужна личная встреча со мной. Личное впечатление со мной. Вам нужно личное переживание меня. Вы должны знать меня, какой я есть. Вы понимаете? Это суть выхода из Египта. И когда они исполнили все, сказали, окей, Моисей, мы сделаем все. Они сделали все, и они стали у горы. И когда они стали у горы, Бог начал сходить на гору Синай. Гора начала трястись, камушки начинали сыпаться, огонь, молнии. Им стало страшно. И знаете, что они сказали? Нет, Моисей, мы не пойдем встретиться с Богом. Мы боимся, Он страшный Бог. Поэтому вот у нас идея, Моисей. Ты пойди и поговори с Богом, а мы будем послушны тебе. Все, что Бог тебе скажет, ты скажешь нам, и мы исполним. Это человеческая идея. И Моисей поднялся. Моисея нету день, Моисея нету 2, 3,
39 и вдруг 32. Послушайте, я себе записал такую вещь, я хочу вам прочитать. Написано так, когда вы прочитаете Исход 32 главу, нет, я хочу прочитать вам, потому что это трагедия, произошла великая трагедия, из-за чего они 40 лет были в пустыне, на самом деле, потому что они не встретились лицом к лицу с Богом. Не из-за того, что они не вошли в обетованную землю, друзья, они вначале не встретились с Ним. Вы понимаете, с Ним не встретились. Потому что если ты не встретишься с Ним, ты не сможешь следовать Его уставам, Его заповедям. Нужно иметь переживание Его. Аминь. Вы понимаете? Где исход у меня? В Ветхом Завете, молодцы. Это у вас 93, а в моей Библии другая. У меня 94, видите? Послушайте, это трагедия, которая произошла. Когда народ увидел, что Моисей долго не сходит с горы, то собрался к Аарону и сказал ему: встань и сделай нам Бога. А как же чудеса? А как же знамения? А как же столб облачный, столб огненный? А как же все это? Это же было буквально вот несколько недель назад. Вот, буквально, вот, это же не должно, это не годы, друзья, вы понимаете? Это все вот несколько дней назад, несколько недель назад это все произошло. Как быстро мы забываем все это. Сделай нам Бога! Еще гора дымится, еще гром и молния. И сказал им Аарон: выньте золотые серьги, вы знаете историю, взял их из рук и сделал из них литого тельца, и обделал его резцом, и сказали они: вот Бог твой Израиль. Они придумали себе Бога. Знаете, что они начали делать? Они говорят: а теперь будем приносить ему жертвы и поклоняться ему. Это 32 глава, с 4 стиха. Увидев сие, Аарон поставил пред ним жертвенник, провозгласил Аарон, говоря: завтра праздник Господу. Хвала и поклонение. Вы представляете? Народ, который несколько недель назад говорил: все, Моисей, мы будем следовать за этим Богом. Мы жизнь свою положим. Прошло несколько недель. И говорит: а теперь вот наш Бог. Друзья, трагедия. И вот что я себе записал. Если мы не берем ответственность следовать за Богом на Его условиях, то рано или поздно мы придумаем себе своего Бога. Потому что там было условие, на которых нужно встретиться с Богом. Были условия. Вы не можете следовать за Богом на своих условиях. Если вы будете следовать за Богом на своих условиях, скорее всего, вы будете поклоняться чужому Богу, не истинному. Если мы не берем ответственность следовать за Богом на Его условиях, то рано или поздно мы придумаем себе своего Бога. И они сделали себе Бога. Скажите, может это повториться с нами? Легко. Я скажу вам больше. Это уже повторяется. Это уже повторяется. Это уже повторяется. Так вот, первое направление. Я, наверное, не успею, друзья. Но ничего, я как-то не могу просто эту проповедь до конца сказать. Сначала. Первое направление, друзья, чтобы нам познать истинного Бога. Если бы я был генеральным директором всех мировых библейских школ в мире, я бы вот это место Писания, которое я вам сейчас прочитаю, поставил во главу всех библейских школ в мире. Вы слышите меня?
Сейчас я вам дам это местописание. Оно неприметное, оно никогда не выделено, ничем не выделено. Но однажды Господь проговорил мне через это место. И у меня челюсть отвисла. Думаю, Господи, так вон оно как. Для вас это бесплатно. Павел, какое это местописание? Павлу не говорил. Я готовлюсь к завтрашнему дню, чтобы... Ты готовишься к завтрашнему дню, чтобы мне задавать вопросы. Хорошо, друзья. И это Матфея. Евангелие Матфея. Евангелие Матфея. Вау, вау, вау. Но вы живы, вы еще можете слушать меня? Да? Нормально еще? Я не Он честный. Да, он честный. Из всех вас он самый честный. Он отжимается от пола, молодец. О, Иисус! Аллилуйя! Аминь! Евангелие Матфея, 11 глава, 27 стих. Это слова Господа Иисуса Христа. Это направление, одно из направлений, как мы можем познать истинного Бога. Смотрите. Все предано мне Отцом моим. Никто не знает Сына, кроме Отца. И Отца не знает никто, кроме Сына. И кому Сын захочет открыть. Отца Небесного не знает никто, друзья, кроме одной единственной личности во Вселенной. И этой личностью является Иисус Христос. Бога никто не знает, истинного Бога, кроме Иисуса Христа. Иисус сказал, и кому Он захочет открыть. Потрясающее местописание. Потрясающее местописание. Никто не знает Бога, кроме Иисуса. Смотрите, Иисус красной нитью проводит это через все Евангелия. Просто красной нитью Он просто говорит, если бы вы знали Меня, знали бы Моего Отца. Помните? Он говорит, Я и Отец одно. Я не творю сам от себя. Все, что я слышал, я говорю вам. Все, что я видел, я делаю это от Отца. Я и Отец одно. Если бы вы знали Меня, я не буду вам, здесь много мест Писаний, я просто сокращаю. В Евангелии Иоанна очень много мест Писаний, где Иисус просто акцентирует это. Слово «если» — это условие. Если бы вы знали Меня, знали бы и Отца. Поэтому, друзья, смотрите, Отца открывает нам Иисус Христос. А кто нам открывает Иисуса Христа? Правильный ответ записан в Евангелии Иоанна, 15 глава, 26 стих. И что там написано, Павел? Прочитай. Евангелие Иоанна, 15 глава. Кто может прочитать это? Если бы я не пришел и не говорил им, то они не были бы виновны в грехе. Это место Писания. Еще раз говорю. 22 стих. 15 глава, 26 стих. Пробудись. Когда придет заступник, Дух истины, которого я пошлю к вам, и который исходит от Отца, он будет свидетельствовать обо мне. Вы понимаете? Дух Святой будет свидетельствовать обо мне. Я хочу, чтобы вы увидели Троицу в действии. Мы верим в Троицу. Аминь.
И мы должны хоть немножко понимать, что это один Бог, явленный в 3 лицах. И они действуют вместе. Отца никто не может знать, кроме Иисуса. Как можем мы узнать Иисуса? Только благодаря Духу Святому. Дух Святой открывает нам Христа. Христос открывает нам Отца. Вот почему Иисус говорит, мне так важно, чтобы я ушел, друзья. Мне так важно, чтобы я пошел к Отцу. Потому что если я не пойду к Отцу, вы не получите Духа Святого. А если вы не получите Духа Святого, вы не будете знать ни меня, ни Отца. И тогда вы будете убивать других, не похожих на вас. Вы понимаете, насколько важно? Насколько важен Дух Святой для нас? Насколько важна эта 3-я личность Божества? Насколько важно нам исполняться, насколько нам важно давать место Духу Святому в нашей жизни, в наших церквях, друзья. Некоторые настолько боятся говорить о Духе Святом, чтобы не бросить тень и не затмить Духом Святым Иисуса Христа, не понимая, что служение, предназначение Духа Святого именно открывать церкви Христа и прославлять Христа среди нас. Если мы даем Духу Святому полноту в наших собраниях, то только Христос будет прославляться. Ему будет воздаваться слава. И через это мы будем знать Отца. Вы понимаете, Его сердце. Мы не должны бояться Духа Святого, отдавать Ему место как можно больше в наших собраниях, в наших сердцах, не только говорить на иных языках и исполняться Духом Святым, но позволять Ему двигаться так, как Он хочет. Вы понимаете? Аллилуйя! Друзья, послушайте меня. Я заканчиваю. Я вам не скажу 2 последних направления. Но, друзья, послушайте, вот что я записал себе. Это очень важно. Я делюсь с вами это. Это мое понимание. Это не абсолютная истина. Но я верю, что я имею Духа Святого. Но вот что я подвожу итог всему этому. Всякое откровение Бога Отца, минуя откровение о Сыне Иисусе Христе, дает нам на выходе извращенное понимание Бога в целом. Я повторю сейчас. Всякое откровение Бога Отца, минуя откровение Иисуса Христа, дает на выходе нам извращенное понимание, кем является Бог. Вы не можете представлять Бога, отбрасывая Христа. Аминь. И то же самое вы не можете, отбросив Христа, представлять Бога. Сегодня в церкви есть различие между Отцом и Сыном. И если есть различие в церкви, понимание между Отцом и Сыном, то, скорее всего, вы не знаете ни Отца, ни Сына. Я вам серьезно говорю. Потому что Иисус красноречиво заявил: «Я и мой Отец одно». Но мы говорим, это Бог, это Сын, а это Дух Святой. И мы не понимаем, что мы вообще-то тогда разделяем их. И это таинство, поймите сейчас, я не хочу вас запутать, вам нужно просто принять это. Вы не можете вычеркнуть слова Иисуса. У меня нет времени просто показывать вам все. Но я хочу вам еще дать одно местописание в контексте всего этого. Потрясающее местописание, которое вы тоже знаете. В Евангелии Иоанна 16 глава, 14-15 стих. Иисус говорит: «Он, то бишь Дух Святой, прославит Меня, потому что от Моего возьмет и возвестит вам». Вы видите, да? Дух Святой берет от Иисуса и говорит нам. Далее Он говорит, смотрите, Иисус подводит черту, Он говорит: «Все, что имеет Отец, есть Мое». Он говорит: «Все, что есть у Отца, Отец дал Мне».
Вы понимаете? Отец ничего не удержал от Иисуса. Он все, что имел, дал Иисусу. Иисус говорит, поэтому я сказал, что Он, Дух Святой, от моего возьмет и возвестит вам. А Иисус все это передал Духу Святому. Смотрите, Отец все передал Сыну, все, что имел. Сын передал Духу Святому, а Дух Святой в день Пятидесятницы сошел на церковь. Вот почему Писание говорит, что церковь есть полнота наполняющего все во всем. Аминь. Что мы имеем полноту Иисуса Христа. Не какую-то малую часть, а всю полноту из-за Духа Святого, который живет в наших телах, который является храмом Духа Святого. И если мы ограничиваем эту полноту, то только из-за недостатка понимания и откровения, кто живет в нас. И это есть в нас. Если это было тогда, Павел Коринфянам говорит, неужели вы не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Это не просто цитирование, друзья, это откровение, что полнота наполняющего внутри меня, что я имею полноту Христа во мне. Аллилуйя. Ладно, друзья. Много имею сказать. У вас еще много. Остальные два на дисках. $10 каждый. Там нету. Вот на диске там нету. Что там нет? Там нету. Друзья, я просто очень коротко последний пункт скажу. Потому что это одна из наших ценностей. Вот я благодарен Богу, что Бог поднял это движение. И поймите, я сейчас не говорю о движении. Да, Торонто. Я не говорю сейчас о движении. Я говорю о содержимом, о сущности. Я говорю об откровении. Потому что многие смотрят и расценивают движение из-за проявлений, из-за каких-то вещей странных, но пропускают самое главное. Они, знаете, верблюда пропускают, а комара просто отцеживают. Не понимая просто, великое, что Бог дал вообще-то через это пробуждение. Для тела Иисуса Христа. Откровение о сердце Бога Отца. Откровение о сердце Бога Отца. И сюда включено Дух Святой, сюда включен Христос. И мы узнаем, кто есть Бог на самом деле. Кто есть Бог на самом деле. Слушание голоса Божьего мы узнаем. Когда мы знаем Его сердце, мы знаем, как Бог говорит. Как Бог говорит. О, Иисус. Аминь. Ладно. Смотрите. Я вам говорю последнее направление, да? Пропускаю второе, потому что оно длинное. Как бы длинное, там нужно, чтобы вы включили мозги, а так как жарко уже, и мозги уже не включаются, они на автопилоте просто. Они давно отключились просто, да? Они еще отключились во время обеда. Во время обеда, да. Ну, слушайте, вы тогда просто очень хорошо так выглядите, улыбаетесь. Америка. Америка. Можно или не нужно? На ГМО. Давай. Можно Запиши эксперимент. на камеру, потом будем разбираться. Начинаешь скоро? Привет, бабушка. Я уже заканчиваю. Или оставить это все? Скажи.
сказать, томи уже, скажи, да. Бог открывает себя не всем. Точно так же, как Бог не посвящает себя непосвященным. Упс. Бог не посвящает себя непосвященным. Бог не открывает себя всем. Я вам сейчас говорю правду. Я говорю вам правду. Я не говорю сейчас о спасении, о праведности. Все это на своем месте. Но это не вся жизнь. Крест – это начало жизни с Богом. Это не конец, я спасен и все. Нет. Это начало. И вот теперь начало наша жизнь с Богом. Крещение водное, Таня, это не конец жизни с Богом. Если бы Бог хотел, чтобы мы просто крестились, знаете, и шли на небо, то Юра сегодня подольше подержал бы тебя под водой. Просто так подержал под водой, так, и все, ты была бы на небесах. Если бы Бог хотел, чтобы мы приняли крест и сразу были спасены и пошли на небо, то во время водного крещения братья просто поддержали бы людей подольше. Крещу тебя во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь, аминь. Аллилуйя. Следующий. Представляете, да? Нет, мало было получать. Крест это не конец. Крест это начало. Вы понимаете? Это начало. Jesus. Поэтому на самом деле, друзья, Бог не открывает себя всем. Есть дальше жизнь с Богом. И какая она у нас? Это познание Бога, какой Он есть. Это посвящение. И знаете, кому себя Бог открывает? Знаете, что я увидел? Что в теле Иисуса Христа очень много слуг. Даже рабы есть, которые готовы умереть за Христа. Хорошие служаки, хорошие просто служат, очень много классных служителей, но так мало сыновей. А знаете, что Бог не открывает себя слугам, и Бог не открывает себя рабам. Бог открывает себя сыновьям. И это платформа, с которой мы стартуем в служении Бога. Точно так же, как в жизни. Вырастаем, мы остаемся детьми для наших родителей. Так ведь? Да. Точно так же с Богом. Не переживайте, но вы должны оставаться детьми, понимая, что вы Сын Божий. Евангелие Иоанна, 5 глава. Это последнее место Писания, я вам прочитаю. Иисус говорит, 19-20 стих. На это Иисус сказал: истинно, истинно говорю вам, Сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо что творит Он, то есть Сын творит так же. И вот кульминация. Ибо Отец любит Сына и показывает Ему все, что творит Сам. Вы понимаете? Отец любит сыновей и открывает себя, и показывает себя сыновьям. Вот почему так важно вот это откровение Божьего сердца. Кто я для Него? Слуга или раб? Все на своем месте, друзья. Я говорю так, что по избранию мы дети Божьи, по призванию мы слуги Божьи, но рабы мы по доброй воле, но по избранию мы дети. Во-первых, мы дети, потом мы слуги. И если хотите быть рабами Его, будьте. Но вначале мы дети. Мы не хотим. За всех не отвечай.
Хорошо. Ладно, друзья, простите меня за то, что я задержал вас. Проще слово. Знаете, как в том фильме. Неужели у вас нечего сказать, сэр? Говорит, у настоящего мужчины всегда есть что сказать. Помните этот человек с бульвара Капуцинов? Сэр, у вас есть что сказать? Неужели у вас нечего сказать? У настоящего мужчины всегда есть что сказать. И началось там. Хорошо, друзья, давайте встанем на наши ноги. Молиться же, руки Руки возлагать на вас. Аллилуйя. О, Иисус. О, Господь. Знаете что? Аллилуйя. Мы не будем сегодня руки возлагать. Извини, да. Просто, ну простите меня. У меня микрофон, жезл власти, проповедника. Жезл власти проповедника. Перейдет он к Юрию, все, он главный. Перейдет к Дэну, он главный. Ну, тот, кто говорит, тот и главный. Ну, друзья, я чувствую, что это сейчас не та атмосфера. Потому что я хотел молиться за больных. Я хотел молиться за больных. Но я чувствую, что мы завтра будем это делать утром. Не знаю, у меня будет жезл власти. Друзья, на то, что я обещаю вам, обязательно мы будем молиться. Обязательно мы будем молиться. Аллилуйя. Потому что вечером у меня будет власть. И мы будем просто, ну, есть еще одна тема, которую я хотел бы поделиться с вами. Тоже очень в тему нашего ретрита. В тему нашего ретрита. Вот, желая реальности Бога. Аминь. И если вы будете хотеть реальности Бога больше, мы будем молиться за вас обязательно. Мы просто будем молиться, чтобы высвобождать, чтобы вы перешли в новую реальность Божьих отношений, Божьего присутствия, Божьей силы, в новую реальность. И это обязательно мы будем. И я верю, что мы помолимся завтра утром за больных. Обязательно. Мы помолимся за больных. Сейчас я хотел бы просто помолиться общей молитвой относительно слова, которое я говорю. Потому что, друзья, все равно Его Слово творит. Его Слово творит и совершает работу в наших сердцах. И я верю в это, что Дух Святой присутствовал на этом месте в это время. Аминь. Что Дух Святой совершал работу с вашим сердцем. Я хочу просто, чтобы Он поставил печать сейчас на том, что Господь производил в вас. И я благодарю Тебя, Иисус, за Твое Слово. Спасибо. Я благодарю Тебя, что Ты был с нами, и Ты преломил с нами свой хлеб. И я прошу Тебя, Господь, за каждое сердце на этом месте. Я молюсь, и я прошу Тебя, поставь свою печать, Дух Святой. Поставь свою печать. Я молюсь, чтобы они не остались прежними, Господь. Я прошу, чтобы Ты продолжал дуть на угли костра. Я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты раздувал эти меха. Я молюсь, Господь, чтобы Твой огонь возгорался. Я прошу Тебя, Господь, во имя Иисуса
Иисуса Христа. Пусть приходит Твой ветер, Дух Святой. Пусть приходит Твой ветер, Господь. Подуй на наши умы, Господь. На костер внутри нас, Господь. Я молюсь, чтобы огонь снова и снова разгорался. С новой силой, Господь. С новой силой, Господь. Пусть приходит это обновление. Пусть приходит это освежение. Вот мы, Господь. Вот мы, Господь. Возьми нас. Мы хотим познавать Тебя. Мы хотим знать Твое лицо, Господь. Мы хотим знать истину о Тебе. Мы хотим знать, какой Ты на самом деле, Отец. Дух Святой, свидетельствуй нам об Иисусе. Иисус, продолжай нам открывать Отца. Мы хотим знать Тебя, Господь. Мы хотим погружаться в Тебя. Снова и снова крести нас в свою любовь. Снова и снова погружай нас, Господь, в Твою реальность. Мы хотим Тебя, Господь. Пусть Твоя жизнь течет. Пусть Твоя жизнь течет. Пусть Твое Слово, как молот, разбивает скалы внутри нас. И пусть река жизни течет, Господь, омывая, принося освежение. Благослови каждого на этом месте. Благослови. Я благодарю Тебя, Господь. Я благодарю Тебя, Господь. Я благодарю Тебя, Господь, за Твою печать на каждом сердце. Могущественное имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Давайте дадим славу Ему. Amen. Аллилуйя! Слава Тебе! Слава Тебе, Господь! Аминь! Amen. Спасибо. Что, друзья, слава Иисусу. Получили вы сегодня откровение для себя? Аллилуйя. Еще много переваривать. Когда публикуем, будем еще смотреть и переваривать. Хорошо. Пусть Господь, друзья, всех благословит. Слава Богу за этот чудесный день, который был. Эти чудесные служения и эту полноту, которая была. Завтра, хочу напомнить, мы собираемся здесь, отдохнувшие, проголодавшиеся,